Теперь можешь открывать. Блин, а что не видно мне? Ага, папа нужен. Ой. Фу. А, тут пахнет даже едою. А. Едою. Так оно же не портится дело только. Так, да я пишу. Давай Да. Да- Саша помощник вон, я пойду на дрова. Сейчас подогреем. Да дайте Нажимать? чуть-чуть. Да. Ну так можно это. Надо подогреть, и туда можно яйцо. Дайте. Так что, сырка Фу, масла не хватает. Так оно же не жира. Это жир? Ну, А он сладкий. как тушенка. Мне понравилось. Пробуй мед. Обожаю мед. А ну где малышка? Так что все резать. Медик. Мед. Вкусно. Мне одно надо было. Папа уже его жарит. Що? Фоткай. Яке фоткать? Нет, то есть там на фотке красивее было. Вот там, если посмотреть, красивее. Ой, фу, все нормально. Да сфоткай просто. Как? А, ты не брала палку? Я же хотела наготовить, но не положила. Как сфоткать? Вот так? Соль, мы же соль брал, так не будем?